Сегодня 24 ноября. Обычно у нас снег в Самаре. А тут, вот смотрите, во дворе-то как. И по второму разу уже календулы густо зацвели. Вон сколько еще бутончиков-то. И как там, собачки, я их называю собачками, повторно зацвели. И вон тут вот они. И вон там подальше. Где потеряла-то они. Да вот. Это красота. Год продолжает удивлять. Да, красота.